и в организационном плане, и в научном плане, на все наши, абсолютно все наши предложения. Если вы откроете журнал предпринимательского права и посмотрите за каждый год, так сказать, авторский коллектив, то вы увидите, что Игорь Валентинович в каждый год не одна статья его выходит, и мы с радостью их всегда публикуем, и все, что он пишет, это всегда достаточно, это всегда обосновано, немножечко даже, я бы сказал так, рисковато бывает, но это как раз тоже очень хорошо, потому что нам этого не хватает очень часто. И я хочу вот наших друзей еще раз поблагодарить за то, что они так поддерживают нас, потому что, в конце концов, без всех, кто сегодня здесь, без наших друзей присутствует, без вас нас не было бы, потому что это единый коллектив, единая корпорация, как принято сейчас говорить. Поэтому позвольте от вашего имени, и, конечно, своего, вручить Игорю Валентиновичу благодарность с логотипом кафедры, значок кафедры, вот, пожелать ему всего самого доброго и предоставить ему слово для приветствия. Слушаю, Василий. Мое выступление, вот, сообщение небольшое, оно будет состоять из 3 частей. Первая часть, она, безусловно, посвящена тому мероприятию, которое происходит, и сказано много уже добрых, правильных слов. Я не буду лезть дальше елей, я конструктивно предложу следующее. Вот ваше мероприятие сентябрьское, оно вырастает за рамки одного вуза, и предлагаю его проводить как в качестве межвузовского мероприятия. Безусловно, это нагрузка, и я понимаю, что Евгений Павлович без удовольствия сейчас на меня посмотрел, потому что когда на на вьючное животное бросит еще один тюк, оно не испытывает восторга. Но, тем не менее, безусловно, мы с вами видим то, что здесь происходит, и мы видим, что сейчас происходит становление магистратуры, вот, и нужен какой-то полигон, потому что с магистрами нужно работать, конференции МГУ сложно, еще, наверное, не каждый магистр не аспирант. Вот, а на студенческих мелко. Поэтому вот жизнь подсказывает такое предложение. Второе мое, вторая часть, второй элемент, я хотел, получается, саморекламой заняться, поскольку вышли 2 книги. Вот одна у меня называется «Актуальные проблемы гражданского и предпринимательского права». Вот. Сегодня Евгений Павлович выдал нам приложение к 3-му номеру предпринимательского права. Ну вот здесь на обложечке нарисован Александр Васильевич Суворов, который через Альпу проходит, показывает, куда идти-то надо бойцам. Вот. Поэтому посмотрите, оно поступило в продажу. Может, какие проблемы тоже найдете здесь, нужные для учебного процесса. И вторую книгу я сподобился на учебное пособие для бакалавриата, думаю, что одно из первых в стране. Я знаю, что студенты, читая учебник под редакцией Губина, они плачут, потому что называют его «1001 ночь». Вот. Поэтому я пошел по другому пути, как Петр Гордеевич, помните, как казаки плачут, такой был это фильм. Пошел. Когда казаки плачут, да. Вот пусть студенты не плачут, может быть, здесь краткая версия, краткость не всегда есть хорошо, но тем не менее для бакалавриата вот такой я учебное пособие подготовил. В конце приложил основные черты концепции развития предпринимательского законодательства. И, строго говоря, это пособие, оно строится на других теоретических, идеологических подходах. Пытался, во всяком случае, вот сделать. Ну и третья часть моего выступления, сообщение. Сообщение
вот я бы, с вашего разрешения, отошел от такого романтического предпринимательства, вот, и к реализму большего. Перешел и вот 4 тезиса озвучил. Вот первый тезис, который я бы хотел озвучить, это особенность текущего момента, в которых начинается учебный год. 20 лет реформ. Раз. Второе, безусловно, вот сегодня говорили наши уважаемые Сокалы, Михайлов, Андреев, идет реформа номенклатур специальностей. Вот это определяет начало учебного процесса. И вот, отвечая на этот вопрос, 20 лет реформ, строго говоря, выводы следующие. Значит, это полностью провал того, что называется целесомого проекта «Новая Россия». Не надо инструкции ждать от Министерства образования, что он пришлет. Летает в воздухе. Вот это смена дискурса. То есть по существу то, что называется либеральный проект, он грохнулся. И поэтому к предпринимательству, вообще к хозяйству, к предпринимательству как к типу хозяйствования надо относиться, ну, во всяком случае, те идеи, которые были заложены в начале 90-х годов, они не подтвердились. А если подтвердились, то мы получили с вами криминальное предпринимательство или бюджетное предпринимательство по распилу бюджетных денег. Вот, значит, предпринимательство может быть просто разным. Надо на частном зацикливаться. Не работает в стране частное предпринимательство. Оно может быть государственным, может быть кооперативным. А ларьки могут быть и частными. То есть, когда мы передаем крупную корпорацию в руки частных лиц, вот отсюда весь криминал вытекает. Поэтому здесь требуется смена дискурса. Второй момент, на который хотел бы остановиться, значит, это речь идет об утрате в стране вообще системы обществознания. Вот. Я это не сам придумал, и не во сне мне это приснилось. Вот. Я бы всех ориентировал. Я к чему это говорю? О том, что мы начинаем сейчас начитку курсов для аспирантов, для магистров. И вот пользоваться учебниками обществознания, если говорить о МГУ, там Арбузкин написал, Марченко написал. Извините, это мифология и мертвые знания. Поэтому здесь, ну что, это не то, это неправильно. Они не объясняют. Значит, а что нужно брать? Ну, прежде всего, ориентирую на книгу Сергея Карамурзы, называется «Кризисное обществоведение». То есть, ну что, вот, то надо знать, чем? Вот идите посмотрите, она только вышла. Второй момент, это книга Богомолова. Это другой подход, совершенно мировоззренческий. Второй том вышел. Вот. Сейчас скажу, как она называется. «Экономика и общественная среда. Неосознанное взаимовлияние». И третий момент, вот особенно для нас важен элемент экономической теории. Вот то, что изучаем мы, ну, например, в МГУА в основном экономика – это учебник Борисова. Такой классик. Борисов, больше за кафедрой, он пишет «Экономика для юристов». Это мифология, это сказка. Поэтому вот советую всем познакомиться с книгой известного, прошу прощения, нью-йоркского профессора Рубини. Она вышла, вот его мысли, они очень простые. В целом в мире либеральная модель, она не работает. И либеральные подходы, то, что называется рейгономика, а наша верхушка, элита, то, что мы называем элита, она обезьяничает, строго говоря. Вот. А эта модель, она не рабочая. Что он предлагает? А он практически предлагает пересмотреть роль государства и копировать по существу китайскую модель. Это гуру либерализма. Поэтому наше обществоведение, оно, мягко говоря, не отвечает национальным интересам. Второй момент. Я бы хотел остановиться на пересмотре теоретических положений о государстве и праве.
То есть, безусловно, система ценностей, которая закреплена в Конституции 1993 года, она не выдержала испытанием времени, и мы с вами по существу получили то, что называется феодальный капитализм или неофеодализм. И поэтому здесь необходимо отказаться от многих учебников по теории государства и права. Мы с вами имеем несостоявшуюся государственность и по существу трансцендентное право. То есть мы не ответили на вопрос, кто мы, откуда идем и куда идем. Это не мы с вами должны ответить, это вектор для того, чтобы что-то строить и модернизировать. В обществе должно быть, извините, согласие по основным моментам. Их нет. Меня вот не устраивает момент, когда все законодательство повернуто на обогащение 1% населения. И вот вчера про 5 канал показывает передачу «Элита». Это там, где Стрижак вот ведет, наверное, 5-й питерский канал, 16:00 начало, обсуждение, 2 часа. Суть какая? Ну, «Элита», она, мягко говоря, должна консолидировать общество, стратегические проекты. Но просто нет этого проекта. Просто нет. Вот это первый момент. И второй момент, безусловно, когда речь идет об элите, мы должны смотреть, куда тащит элита. В дом или из дома. Вот если из дома, это не наша элита. Цифра такая приводилась, цитата Бжезинского: в наших банках хранится 500 миллиардов долларов. Ну, это вы знаете количество. Вы, те, кто выехал за рубеж, это неизвестно, чья это элита, ваша или наша. Поэтому надо очень относиться спокойно, всегда помнить национальные интересы своей страны. Мы сегодня об этом говорили, и это правильно. И последний тезис, который хотел сказать, осветить, это, безусловно, состояние предпринимательского законодательства и состояние предпринимательской науки. Значит, вот в начале января Евгений Максимович Примаков выступил с идеей, с предложением в российской газете, она правительственная, необходимость разработки постреформенной модели хозяйства. Вот. До этого ученые, экономисты выступили на первом экономическом конгрессе с предложением сменить все законодательство. Поэтому ситуация-то очень простая. Мы не должны поступать, вот как в 90-е годы, лихие называют, взять и весь позитивный советский опыт вычеркнуть. Все забыть и все со знаком минуса. Если запретить коммунистов и слово «коммунас», значит, все станет на свои места, и вместо яблонь, значит, будут дыни расти. Нет, не произошло, отказались. Вот. И здесь речь идет о том, что необходимо разрабатывать постреформенную модель хозяйствования. И вот эта задача, она с подачи Евгения Порфирьевича Губина решается, потому что Евгений Порфирьевич у нас возглавил, не побоялся в суровые годы махрового либерализма провести вместе с Ершовой конференции, посвященные обсуждению концепции, опубликовать эти материалы, и большинство присутствующих здесь давали свои материалы, поэтому, отражая потребности времени, мы должны, строго говоря, сказать: да, законодательство есть, но та парадигма, те знания, которые мы даем в аудиториях, они устарели, они вредны во многом. Да, они вредны, потому что если быть реалистами, а не заниматься нормативистским подходом, науку сводить, а у нас большинство так, значит, если диссертация, статья, учебник написан, и много экономики, ну, это публицистика. Конечно, это нормативизм. Вот этот нормативизм завел нас в болото. Когда существуют проблемы, мы не знаем страны, в которой живем.
И последнее, что хочу озвучить, это опыт Украины. Безусловно, всех призываю использовать научное наследие Валентина Карловича Мамонтова. На сайте его института висят блестящие статьи. Вот одна из статей, которая во втором номере была опубликована, это просто зубодробительная критика, извините, гражданского права, его несостоятельности, вот, и, естественно, банкротство вот тех людей, которые приняли, развивали и продолжали. Это просто развенчание. Безусловно, этого журнала-то нет, сегодня первый или третий, мы видим в обороте, почему. Ее с руками отрывают, эту статью. Ну и закончу свое краткое сообщение словами вот, развитие общественное, оно все идет по тому классику, от которого 90-е годы ноги вытирали. Извините, материалистическая картина мира, она от этого не меняется, от того, что вы плохо о нем подумали. А он говорил так, что в науке нет широкой столбовой дороги, и только тот достигнет ее вершин, кто, не боясь трудностей, будет карабкаться по круче. Спасибо за внимание. Сейчас бы хотелось предоставить слово Филипповой Софье Юрьевне, тему доклада которой «Гарантийная функция уставного капитала». Софья Юрьевна, вы знаете, доцент кафедры коммерческого права юридического факультета МГУ. Она занимается проблемами корпоративного права и с этой точки зрения близка, конечно, нам бесспорно и по долгу, и по сути. И она активно помогает нам, нашему коллективу кафедры, в том числе и при реализации магистерской программы, которая ведется на нашем факультете. И с этой точки зрения, конечно, хочется сказать большое спасибо Софье, благодарить его за это активное участие. Надежда на то, что мы всегда будем ее видеть в наших, так сказать, да, чувствовать, что она является единомышленником, поскольку у нас действительно нет, на мой взгляд, никаких принципиальных каких-то конфликтов и отношений научного характера, не говоря лично, с кафедрой коммерческого права, это наши коллеги, и благодарность подарить ей 3 номера нашего журнала, который, ну, в общем, я надеюсь, она найдет много для себя интересного. Пожалуйста. Спасибо. На подобном мероприятии я уже 3-й год. Я каждый раз с восхищением присутствую на этой школе. Спасибо вам за то, что приглашаете. Каждый раз, как уже здесь практически все сказали, восхищаюсь и кафедрой, и той деятельностью, которой ведет кафедра. Ну и сегодня у меня особый предмет восхищения. Я, конечно, не могу выпустить из рук ни на секунду свидетелей. У меня есть учебник, ваш последний учебный курс корпоративного права, который, на мой взгляд, является просто блестящим. И как в одной из кандидатских диссертаций в 70-х годах по вопросу о сущности юридического лица было сказано, на моей позиции я считаю необходимым дискуссию о сущности юридического лица завершить. Вот так же тут, по большому счету, можно примерно так же сказать о вашем учебном в этом курсе. На мой взгляд, на сегодня в стране нет других учебных курсов такого уровня, до такой степени блестящих. Поэтому первое, что я хотела, конечно, сказать, слова благодарности именно за ту гигантскую работу, которая была проделана в вашей кафедре по подготовке этого уникального совершенно издания. Я прошлое любила очень сильно, нынешнее просто слов нет, чтобы выразить, как, до какой степени. Это глубокая работа, в которой нашли выражение фактически все основные подходы, которые в настоящее время высказаны по корпоративному праву. Ну и, собственно, маленькое сообщение, которое я хотела сделать, касается гарантийной функции уставного капитала. В контексте, в том числе, и изменений законодательства, которые сегодня мы видим, корпоративное право довольно нестабильно,
меняется часто. И в части уставного капитала мы тоже можем это видеть. Вообще уставный капитал – это одна из проблемных зон корпоративного права. Мы можем с вами вспомнить концепцию развития гражданского законодательства, когда она появилась, фактически первый блок, который вызвал, наверное, наиболее острую дискуссию и наиболее острое внимание со стороны предпринимательского сообщества. Это было то, что им стало более всего понятно. Планируемое увеличение уставного капитала минимального для хозяйственных обществ. И вот с этого несогласия, активного несогласия предпринимательского сообщества, можно сказать, и началась такая развернутая, бурная дискуссия по поводу концепции вообще и по поводу непринятия этой концепции предпринимательства. И вот в связи с этим здесь как раз одним из доводов разработчиков концепции являлось то, что уставный капитал, большой уставный капитал, увеличение минимального размера уставного капитала необходимо именно в связи с тем, что основная функция уставного капитала гарантийная, которая не выполняется той суммой 10 тысяч рублей, да, минимальным размером уставного капитала, который установлен в действующем законодательстве. Вот такая позиция. Мы все читали с вами концепцию развития гражданского законодательства и видели, обоснование этой позиции было таково, что было указано, что в Европе в большей части государств устанавливаются совсем другие суммы уставного капитала, приводились цифры, все видели, все, наверное, читали. Вот даже когда мы с вами увидели эту концепцию, вопрос возникал у многих, в том числе и обсуждался на многих мероприятиях кафедры предпринимательского права. Вопрос о том, а почему, собственно, откуда взялся вывод о том, что в странах Европы именно такие огромные суммы уставного капитала. То есть с чего этот вывод у нас, откуда он взялся, если вспомнить и Великобританию, где, собственно, даже не требуется для